hier ligt Sochi, waar die Olympische Spelen zijn. Dat is eigenlijk alleen maar dit kleine stukje, tot aan Krasnaya-Poljana. Maar dit is eigenlijk nog maar waar de Caucasus begint. Het gaat helemaal door, van de Zwarte Zee tot aan de Kaspische Zee, aan de andere kant. En onze reis gaat aanvankelijk door Rusland heen. Dan gaan we de grens over naar Georgië, Armenië en uiteindelijk Azerbeidzjan aan de Kaspische Zee naar de hoofdstad Baku. Geweldige reis. Als je als naar zo'n kaart kijkt, dan krijg je toch gewoon zin om te reizen. Geweldig. Het is fijn om na 3 jaar weer terug te zijn in Rusland. Nadat ik er 5 jaar heb gewoond, is het toch een beetje mijn tweede moederland. Een grootmacht die na de rommelige jaren 90 weer de baas is en niet onderdoet voor Europa. De gloednieuwe stadions van Sochi. Zo willen de Russen dat het buitenland ze ziet. De Olympische Spelen zijn het kindje van president Poetin. Hier leeft hij al jaren naartoe. Ze mogen niet mislukken. De Spelen in Sochi zijn de duurste Spelen ooit. 50 miljard euro is er uitgegeven. Hoe is dit woordpusk? Nee, dit is Juwel. Juwel? Ah, oké. Heb je moest eens gezegd, как ваш город изменились последние... Последнее время изменился не в лучшую сторону. Но мы надеемся, что после Олимпиады будет намного лучше. Сами видите, вот здесь происходит... чуть-чуть... Грязно, да, некомфортно, не так чисто стало. Окей. И сейчас купаться будете, да? Ну да, погода хорошая. Каждый день делаете? Да. Закаление хорошее. Жалко, что у меня нет трусов с собой. Окей, удачи. Удачи вам. We staan nu aan de oever van de Zwarte Zee. En vanaf hier is het de komende maand alleen maar bergen. Een maand lang totdat we aan de Kaspische Zee komen. Dus deze gaan we een maand lang niet zien. De laatste keer dat ik in Moskou was, stopte er een auto toen ik het zebrapad over wilde steken. Dat was de afgelopen 5 jaar nog nooit gebeurd. Auto's die stoppen voor voetgangers. Fietspaden. Rusland wordt steeds netter. Dat is ook het verwarrende aan Rusland. Het land gaat tegelijkertijd vooruit en achteruit. Ongelooflijk. We waren hier ook 5 jaar geleden voor de eerste serie van Rusland. Het was een heel pittoresk baantje hier met allemaal kleine huisjes. En ja, ik herken het helemaal niet meer. Gaat het goedje? Oh, het is... Ну, правда здесь будет путь для велосипедистов? По моим сведениям, вот мне приходилось беседовать, очевидно, с руководителями работ, что да, будет велосипедная дорожка, ну, вдоль, совместно с набережной. Mm-hmm. Да, от реки Псоу. Дорогим Зимта. Как бульвар. Да, будет и для променада дорожка, mm-hmm. для прогулок. Вот, но будет дорожка и для велосипедов. Это мое море. Я здесь вырос, я здесь учился, здесь работал. И надолго уже живете здесь, в Сочи? 1947 год. Oh, это долго. Да, мне уже 74 года. Разница очень большая, очень большая разница. Een paar jaar geleden zat in de metro in Moskou. En vlak voordat ik uit wilde stappen, komt er een man naar me toe, die geeft me een klap op mijn hoofd en die zegt vuile homo. Ik denk, wat maak ik nou mee? Vervolgens kom ik bij vrienden thuis en die moeten heel hard lachen, want ik had blauwe schoenen aan. En de kleur blauw is eigenlijk niet iets wat je draagt in Rusland.
wordt heel geassocieerd met homoseksualiteit. Weer wat geleerd. En nu is er dus een nieuwe wet in Rusland. Een anti-homo-wet. En alle tekenen van dat je solidair toont met homo's is strafbaar. Ik mag hier nu niet zeggen dat ik voor homo's ben. Ik mag hier niet bijvoorbeeld een klein regenboog-t-shirtje of wat dan ook dragen, want dan word ik opgepakt. А вы можете сказать, как изменилась ситуация из-за нового закона? Ну, закон, не знаю, как официально называется, но... Ну да, официальный закон против пропаганды гомосексуализма называется, да? Мы в своих кругах, в принципе, в народе он называется гомофобным законом. Да. Вот. Чтобы сказать, как изменилась ситуация, надо сказать, какой она была до этого. Да? До этого, в принципе, действительно на гомосексуалов не обращали внимания. Ну, где-то там были шутки скорбезные, но это, скажем так, очень-очень-очень редко встречалось. Допустим, я могла пройти с подругой за руку и вряд ли бы что-то услышала об этом. Вот сейчас, конечно, поскольку закон поднял интерес, направил агрессию в нужное русло, сейчас все ищут врага, ищут гомосексуалистов, чтобы критиковать, чтобы как-то вот высказываться от осуждения до нападений. А почему именно сейчас они как придумали этот закон? Ну, у каждого свои предположения. Мне кажется, что... Скажем так, политическая ситуация в России довольно сложная, очень многие недовольны. И нужно было найти социальную группу, да, на которую направить недовольство. И вот такую группу нашли. Это группа гомосексуалов. И поскольку как бы, гомосексуализм на государственном уровне приравнен к педофилии, это открытая политика высказывает, что если гей, то педофил. Так он начал приниматься на региональных уровнях, то есть он не был сразу федеральным. И когда мы читали в новостях, что там в таком-то регионе принят этот закон, в таком-то регионе, мы все-таки, вот я, по крайней мере, в душе надеялся, что вот на Кубани, да, вот у нас в Краснодарском крае этого не произойдет. И когда, ну вы знаете, буквально там в течение там, недели, да, то есть его быстро приняли без слушаний, без прочего, то есть когда этот закон приняли, на региональном уровне, вот у нас на Кубани, это был как бы вот как ведро холодной воды на голову, вы понимаете, да, это было так ужасно, и потом уже, когда он вышел, не удивился, нет? Это было, это не удивительно на самом деле. Ощущение войны, ощущение опасности. Да, и когда... Испугались, да, очень многие испугались, я говорила с самыми разными людьми, ну, тоже гомосексуалами, ну, это буквально трагедия. Они не знали, что делать. Они не знали, могут они вообще выйти с любимым человеком за руку. Они как скрыть, что сделать, чтобы не посадили, не избили, не убили. Это было очень тяжело. Мы как бы до этого надеялись вот, жить тихо и мирно и, в принципе, не говорить о себе. Но когда пошла угроза принятия такого закона, мы решили, что если гомосексуалы не будут защищать свои права, да, то станет только хуже. И вот какие-то попытки рассказывать о себе мы тогда же рассказали родителям, вот, шаг такой к раскрытию, но закон все равно принят, и да, сложно. Ну, мы будем что-нибудь с этим делать просто. Была учеба конец, надо было свободное время, мы ходили, плавали просто. Ну, как бы спортом занимались. И там, в один из дней мы, когда пришли, мы были просто одеты, я был в белых бриджах, ну, они там в полоску, и белая рубашка у меня была. Вот эти очки были, и прическа что-то типа этого было. Но я был немного покрашен, более светлые волосы у меня были. Мы пришли, как бы разделились, и там было, по-моему, 6 человек гомофобов, причем которые сразу на нас отреагировали и начали тупо открывать. Пидоры пришли, то есть пидорасы. Начали уходить друга, начали просто, ну, догнали с ударом, ну, как с ноги, ну, то есть в прыжке, и начали его просто уже добивать. И когда я пошел, ну, вступаться, остальные пятеро решили, ну, на меня напасть. Ну, как бы, вот так, что я повернулся, сказал, говорю, ну, успокойтесь, как бы. Он говорит, что ты его защищаешь? Я говорю, там, во-первых, мой друг в первую очередь. Говорю, а вы бы не защищали своего друга? Ну, он же гей, говорю, я тоже, и что дальше? Ну, в итоге, как бы, я друга отбил, но люди, в виде этого всего, они не произвели никакой реакции. Нет, ничего, они видели, сидели спокойно, пили пиво. Помогли.
Не помогли, ничего, просто сидели спокойно, пили пиво. Представься. А у меня нет. Кто? Фамилия, имя, отчество? Ахуан. Антон? Дима, отпустила. Помогите! Ты мужик, ёб, но забито пиво. Ты что, не веришь нам, что ли? Думаешь, наёбка? Помогите! Ну-ка, блядь. Op het internet vind je honderden filmpjes van homo's die in het openbaar worden afgetuigd. De daders zijn vol in beeld, maar de politie doet er niets mee. Людям в ящике у нас в подъездах есть ящики с почтой. Туда они все всем вложили вот такие вот листовки, где сказано, что в вашем доме живет один гомосексуалист. Не традиционной сексуальной ориентации. И это как будто они предупреждают? Да, да, то, что вот вы смотрите, вы аккуратно, они у вас есть. Но вы не показываете своим видом то, что вы знаете об этом. Mm-hmm. Просто так же общайтесь дальше и все. Но это все из-за нового закона, да, наверное. Скорее всего, это просто из-за нового закона. Потому что так смешно, что... Помните, что гомосексуалист может одеваться неброско, выглядит как вы. Да, то есть именно то, что мы есть везде. То есть они порой иногда нас боятся тем, что мы, такое ощущение, что мы нападем их и убьем, закусаем, изнасилуем. Хотя мы просто хотим жить спокойной жизнью. То есть я в данный момент живу с человеком, просто спокойно живем, никому не мешаем. Все. Но люди, наоборот, не мешают нам тем, что вот своим вот этим вот поведением. Ваше какое дело, что у меня дома, что у меня в постели творится. Glimmende gebouwen in Sochi en het geweld tegen homo's zijn twee uitersten. Voor de meeste Russen verandert er weinig. Overdag werken en 's avonds ontspannen. Bijvoorbeeld in het circus. Waar we ook zijn, er hingen posters voor een circus op het ijs. En er stond een plaatje met een beer erop. Daar ben ik gewoon benieuwd. Ja, dat is een beetje vreemd, maar ik ben benieuwd of die beer dan ook kan schaatsen. Volgens mij moet eerst die beer even vinden. Dat is het. А где им находится медведь? Ну, они в клетке находятся. Вот, кстати, администраторы наши. А, это там. Сейчас у них спросим. Окей. Байрам Атаевич, вас просят. Сейчас я включу там свет. Это сделаю. Женщина, мужчина? Это мальчик. Мальчик? Это девочка. А, двое, да? Да. Сейчас я свет включу там. Ага. Это девочка, да? Это девочка. А как ее зовут? Масяня. Масяня. Маша. Какая красавица. Не бойтесь, не бойтесь. Нормально? Нормально, нормально, все нормально. Давай, ладошечки, да. О, ладошечки. Да. Давай. Это вообще возможно, что медведи... Обнимите. Хорошо, это... обнимите. Не бойтесь. Обнимите. Это... Хорошо. Так, это вообще возможно, что медведи катаются на коньках? Возможно. Это надо специально тренировать. Они катаются на велосипеде, на самокате. Такая хорошая. Как сейчас она чувствует? Хорошо, она да? Вот ждет работу, она волнуется, что хочет на работу. Потому что когда работа, тогда поощрение, тогда вкусности всякие, сладости дают им. Понятно. А как ваши отношения с нормально, медведем? Вы же видите, нормально. Как друзья, как семья? Как... Ну, как отец с детьми. Этот ролик мы видели, и вы можете сказать, это правда медведи? Это медведи. Да? Бывший Будницкого номер. Ага. Это Будницкого номер. Очень хороший дрессировщик был. Майоров, Будницкий, а сейчас, по-моему, Михайлов работает с ним. Вы знаете эти люди, которые... Да, да, да. Да? Да.
Это правда медведи? Потому что... Это медведи, правда. А. Не репетировать, например, на велосипеде, бицикл там. Не кататься на самокате, а учить, когда медведь маленький, на коньки сразу ставить его. На маленькие коньки. На маленькие коньки, и тогда учить его, чтобы он катался. Dat is wat mij zo lang in Rusland heeft gehouden. Elke dag beland je wel in een of andere absurde situatie. Een politieagent met een halve liter bier in zijn hand. Of een man met zijn eland op het balkon. Een beer die koorddanst met een hele grote onderbroek aan. Alsof je in een Kamagurka-cartoon zit. Lijkt wel Zwitserland. Krasnaya Poljana, het hart van de Spelen. Een Potemkindorp dat af moet rekenen met het reusachtige minderwaardigheidscomplex van Rusland. Wij kunnen ook wat. Wij doen ertoe, schreeuwt deze plek. De Russen hebben hier niet altijd gezeten. Tot de 19e eeuw was deze plek heilige grond voor de Tsjerkessen, een van de dapperste volkjes van de Caucasus. Pas na 100 jaar oorlog namen de Russen het gebied in. Bijna alle Tsjerkessen werden gedeporteerd naar Turkije en Syrië. Vanaf hier reizen we met de Buganka. In al zijn lelijkheid een van de mooiste busjes ooit gebouwd. Vind ik in ieder geval. Buganka betekent een heel brood. En daar doet het ook wel aan denken. De Caucasus is helemaal niet zo groot. Noord-Frankrijk is nog groter. Maar je doet er al gauw een paar dagen over om van de ene naar de andere kant te rijden. Sommige grenzen zijn gesloten door oorlog. Op andere plekken zitten weer rebellen die aanslagen plegen. En overal zijn de bergen, die het gebied zo moeilijk maken om doorheen te reizen. Maar die het tegelijkertijd zo fascinerend maken. De vorige keer in Tsjerkessië viel het mij ook al op. Het zijn eigenzinnige mensen. Zij nemen je mee. Veel inspraak heb je niet. Uit het Aslan, het Dene Republiek. Wat het именно значит? Dene Republiek, het дата, день, когда было принято решение об образовании Республики Кабардино-Балкария. Вот на эту дату приурочено вот эти торжественные мероприятия. А ваша родня тоже участвует? К сожалению, нет. Я, как организатор, должен был это все провести, но поскольку у меня были гости вы, мне пришлось отказаться от участия в этом. Это Кавказ. Очень старый обычай, это связано с доказательством силы, мужества. Вот наверху привязываются призы, и вот по кожаной веревке, смоченной маслом, люди должны забраться наверх, и то, что смогут ухватить, это принадлежит им. Получить приз. Самый главный приз, видишь, вот этот сыр, красный сыр. Также шапка, сапоги. Мог быть висеть кинжал, хороший нож, вот такие вот. Это обычно устраивали роды какие-то, когда у них были торжества. И в зависимости от состоятельности рода вывешивали также и призы. А когда это изменилось? Это вот после, когда советская власть была, вот это вот все не проводилось, не делалось. Начали возрождать вот последние лет 20, наверное. 15-20 лет, вот так.
Onze chauffeur zong af en toe een flart van het epos van Tsjerkessie. Een soort van Ilias die nog steeds van vader op zoon wordt doorgegeven. Toen ik het hoorde, was het alsof ik in verbinding stond met het verleden. Dat gevoel heb ik vaker in de Caucasus. Ooit hadden wij in Nederland natuurlijk ook verhalen, tradities en stammen. Goed mago, apsi. Спасибо вам. Это медовый из меда и просяной муки. Напиток, он как пиво. Да, очень. Они не выпивают. Ты выпиваешь. Все, да? Все, да. А вы можете подробнее сказать, как вы ваш род попал из Грузии сюда? Это история. В 1860 году наш земляк один оттуда на верхом на коне поехал в Грузию. И там пацаны играли, сидели, а он их украл. Двое братьев. Украл. Мальчишки. Ага. Положил в мешок на лошадей и привез сюда. Привез. Мы оттуда произошли. Это 1860 году. От этого ребенка мы все. От этого ребенка все произошли. Все из одного ребенка, ага, из Грузии. Который воровали, да, из Грузии воровали. Все наши молодежь состоят, все вот помогают, старики сидим, отдыхаем, они все делают. А вы не волнуетесь, что меньше? А мы уже спокойны, потому что они уже понимают и знают, и поможут нам. Можно я вас сделаю тост? Потому что я слышал вашу историю, и как вы живете, не только у вас семья, и, конечно, страна, а тоже род. Да. И смотря на вас, я очень бы хотел, что у меня был бы род. Потому что я думаю, род ваш защищает, помогает. И, ну, жалко, что у нас в Голландии нет такой связи. Потому что вы не можете представить, но в Голландии друг с другом не знают. Даже на улице друг с другом не знают. Так что я надеюсь, что у нас тоже будет такой связи, как у вас. Здорово! Спасибо. За вас, ребята. Chauffeur vertelde over Syrische vluchtelingen die hier naartoe zijn gekomen de afgelopen jaren. En dat zijn mensen die van oorsprong Tsjerkessisch zijn. Dus mensen die een paar honderd jaar geleden juist Rusland uit zijn gegooid en nu zijn ze uit Syrië gevlucht. En ze zitten in een sanatorium. Aan een sanatorium zie je het, hè? Ja, hier is een sanatorium. Aha. Wat is dit? Ja, wat is dit? Они занимают один этаж этого здания и уже довольно-таки давно. Сюда приехали? Уже второй год люди прибывают. А, это уже второй год. Здесь практически одна из первых партий находится. Черкесы, которые приезжают сюда, их распределяют по разным санаториям. Здесь это их историческая родина, называется. Получается. Они черкесы.
И во время русско-кавказской войны, что вот во второй половине 19 века, их предки покинули Кавказ. Вот их потомки сегодня и возвращаются сюда, на историческую родину. Но получается так, по печальным обстоятельствам. Тут проживают в основном семьи. Пары, молодые ребята. Они черкесы из разных вот субэтнических групп. Здесь есть представители бжедугов, кабардинцев, абадзехов, шапсухов. Все они являются черкесами. Вот наши ребята, старшие. Вот один из первых, кто со своей семьей вернулся вот сюда. Я просто потому, там у нас в Сирии была проблема, война там. Это первый. А второй, потому он приехал на это, родина. Это наша родина, за это он приехал. Хотя он, наверное, в жизни никогда не был здесь. Раньше нет никогда. Раньше нет. Ауэль Кент, он это, сорок, ауэль Маран. Ауэль Маран. Это первый раз. Это первый раз. Раньше не было никогда. Так интересно, что у тебя есть родина, и ты никогда там не был пока. Нет, мы все равно, всегда, когда мы были в Сирии, всегда мы думали, что у нас есть наша родина здесь. Да? Да. И все истории, как конечно, родители все рассказывают. Когда Кельсенен хотел бы нанижи, у Туфэсли, ши шагал, ши казав, ши мафимадды. Да, раньше он говорит, когда он был в Сирии, каждый год он думает, читает книгу, всегда думает, когда он хочет сюда приедет. Да. А он... Его, это его был как солнце. Ой, может быть, У людей, которые здесь остались, вот сразу воскресает историческая память, что необходимо принять данного человека, потому как старики говорили именно о них, что они всегда со слезами вспоминали именно о них, и что мы единый народ, нас никак не должно вот, разорвать, какие бы причины бы на это не было. Чувствуем, как родственники, вот как близкие родственники. Не просто родственники, очень, очень близкие. Потому что они вот, вот приехали сюда, вот практически не знали вот друг друга вот так по лицу. Но они быстро нас приняли, нас помогали. Там. И это чувство взаимное тоже. Это. Вот и нам, и они тоже вот это. Хотя это прекрасно, в любые страны живут, да. Живет, тогда все равно вы чувствуете, как вместе. Да, да, да. Скажем, моя, мой папа, там, мама, там, дедушка, бабушка там, вот, объясняют, как Кавказ, это, как жили на Кавказе, как они вот это, потом как трагически там, отсюда там, веселились. И вот это все дает внутри нас чувство, что мы должны каким-то образом вернуться на, вот, на, вот так, на это, чтобы жить здесь, чтобы смотреть хотя бы, вот, видеть, смотреть и вот. А вы чувствуете, как будто вы вернулись? Да, да, конечно. Да? Да, вот, с первого дня, вот, когда уже самолет сюда, в Нальчик, что-то, да, это похоже на что-то вот такое мышление. Вот, да? Да. Сразу чувствовали дома? Да. De Caucasus kent een eindeloze golf van oorlogen en deportaties. En er stromen voortdurend nieuwe mensen binnen. Mensen passen zich aan de moderne tijd aan, zonder hun taal en cultuur te vergeten. Soms is dat moeilijk. Zoals voor dit Tsjerkessische meisje uit Syrië. Je aanpassen zonder te vergeten waar je vandaan komt. Dat is niet makkelijk. Ik ben talloze keren in de Caucasus geweest en nog steeds heb ik geen grip op het gebied. De Caucasus is hopeloos ingewikkeld. Op een markt in dit stadje zou je zomaar een Kabardijn, een Balkaar, een Tsjerkes en een Karachai tegen kunnen komen. Of een van de tientallen andere nationaliteiten die de Caucasus bevolken. De Romeinen, toen ze hier handel gingen drijven, moesten altijd 20 tolken meenemen om überhaupt zich verstaanbaar te maken. En voor mij een van de meest bijzondere talen is het Obozijns. En ik heb al heel lang een Obozijn willen ontmoeten. Het Obozijn heeft het grootste alfabet ter wereld. Het zijn ergens tussen de 68 en de 74 letters. Afhankelijk van wie je het vraagt.
А, Б, В, Г, Г, Р, В, Р, Г, А, Л, Д, Дж, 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 Дз, Е, Ж, Ч, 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 Ц, Ш, С, Ч, Щ, Э, Э. А, Б. Самый красивый язык у нас на Кавказе, мне кажется, это абазинский язык. Да? А почему? Потому что у нас 72 букв. Вот эти все буквы мы используем, когда мы говорим. Самый богатый. У нас здесь 13 аулов абазинских. И все разговаривают на своем абазинском языке. Дети наши учатся в школах, пишут, разговаривают. Они любят свой родной абазинский язык. И гордятся, что такой язык им достался. Вот Г, твердый знак и мягкий знак, у нас Г. Вот Г и мягкий знак, вот это Г. Вот Г и палочка, это А. Д, Ж, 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 З, Е, Ж, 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 З, Е, Е, Е. И это очень старый язык. Очень-очень старый. Историки Геродот писал об абазинах. Раньше говорили абазги. Он писал об абазинах. Письменность нашли в 5 веке до нашей эры. Даже была письменность у абазин. Вы не боитесь, что, может быть, когда-нибудь не будет абазинский язык? Боимся. Нет, не боимся. Почему дети наши дети любят, учат свой язык? Пока письменность будет, будет жить абазинский народ. А ведь сказала, что я тоже была, вот она Амхэру была, а чарыш сарахчу кушать. А дети и живы, что я там. Так, Тарас Тахчоб. Met de deportatie van de Tjerkessen verdwenen ook de tradities, zoals het houden van paarden. Een paar Tjerkessen proberen dit in stand te houden. Uit de nieuwe is dit, Lof. Wat is het? Nou, dit is een nieuwe. Вот это новый заказ. Так. Бегаем и так сейчас репляжем, а если жар, закрепка глаза. В общем, типом украшаю, он сделан из сыромятной кожи, украшена серебром. Кабардинцы испокон веков особое золото не признавали. Основным дорогим металлом было серебро. Серебро считалось не просто дорогим металлом, оно защищало всадника от многого, чтобы всадник мог перемещаться тихо, чтобы не создавал лишнего звука. А седло, это седло, например, сколько стоит? Сейчас идеальное, хорошо оснащенное серебром украшенное седло стоит в порядке 500 тысяч рублей. Het is gek. Iedereen weet hoe het is afgelopen met de Indianen toen Amerika werd gekoloniseerd. Maar weinig mensen weten dat rond diezelfde tijd de Russen in de Caucasus huis hielden. Voor het eerst in de geschiedenis werd een volk systematisch uitgeroeid.
А, Ибраим, вы здесь часто бываете? Все лето здесь провожу. Все лето? Да. 91-го года мы здесь держим лошадей. Mm. А до этого летом приезжали со старшими на летних каникулах, работали, mm-hmm. нам это очень нравилось. А почему очень нравится горы? Ну, мы здесь родились, это наша родина, и здесь вот 20 лет я сюда приезжаю и каждый раз вижу что-то новое. Это очень удивительно. У всех любовь к лошадям, она находится на генетическом уровне, это в крови. Особенно наше поколение, мы всю жизнь мечтали о лошадях, потому что у нас доступ к лошадям был ограничен. Наши отцы, у них доступа было больше, но во времена колхоза и появления механизации роль лошади отошла на второй уровень, и вперед вышла техника. Потом, в общем, когда пришла цивилизация и пришла техника, люди начали мало двигаться, пища стала уже высокотехнологичной, а высокотехнологичные продукты, они очень низкого качества. Mm-hmm. Ну и, соответственно, образ жизни изменился. Сейчас те, кто доживают до 50, уже считается, что жили много, mm-hmm. и после 50 люди уже начинают часто болеть. Ну, в горах сейчас очень мало молодежи. Эта работа считается непрестижной. Большинство находится именно на заработках в крупных городах, как Москва, Санкт-Петербург. Сейчас очень многие в Сочи на строительство поехали. Конечно, нам очень больно. В корне меняется жизнь. Приятного аппетита. Спасибо. А вы здесь живете? Да. А спите? Да, здесь? Спим. Ночью не холодно? Нет. Нормально? Пока. А что, это баранина? Да. О, очень вкусный. Запах очень вкусный. Садись, покушай. А? Давай, чуть-чуть. Погоди. Мы так живем. В природе? Да. Вы можете представить жить в городе сейчас? Ну, в городе я не хочу. Нет? Мне здесь лучше. А вы еще можете представить жить в городе? Я не знаю. Я с детства даже не люблю этот город. Нет. Кушайте что? Самый вкусный кусок, да. Это? Да. А что это? Кушаю. Ясса. Ясса? Ничего не скучаете? Нет. Нет? Значит, вы счастливый. Да, и здоровье. 14 дней здесь работаем. Дома тоже 14 дней дома. Мамам, папам, сестрам, братцам. И к другим, как ты говоришь. И девочкам тоже. Туда ехать. Постоянно, что ли, работать? Девушкам надо же ехать. Все нравится. Они как люди, добрые, все понимают. Почти. Ну, не так это у нас говорят. И коню не доверяй, и жену не доверяй. Ну, я коню доверяю. А то, если конь убежит, и жена тоже, вот так говорит. Все великие захватчики хотели
получить Кавказ, но кавказцы им не нужны были. Жизнь практически проходила в войнах. Поэтому каждый мужчина прежде всего был воином. Он обязан был иметь коня, оружие и в любое время встать в боевой строй. Иначе выжить в этих условиях было невозможно. И вот этот образ жизни, это не просто была традиция, это стало образом жизни. И фактически каждый мужчина должен был быть воином. Был колониальный период. По большому счету, то, что произошло тогда здесь, в общем, на Кавказе, это была колонизация. Был период, когда колонизация была периодом весьма прогрессивным. Примерно то же самое французы делали в Северной Африке, англичане в Индии, испанцы, португальцы в Испании. Именно так же и Россия завоевала Кавказ. Она Кавказ завоевала, но покорить народы, которые проживали на Кавказе, она не могла. И один из самых таких жесточайших наместников русского царя на Кавказе, генерал Ермолов, тогда выдвинул вот этот лозунг, знаменитый лозунг: «Нам нужен Кавказ, но он нам нужен без кавказцев». И он начал политику выжженной земли. То есть они уже ни с кем не разговаривали, уничтожали все население, сжигали села, вытаптывали посевы, угоняли скот и фактически лишали людей средств к существованию. На Красной Поляне закончилась русско-кавказская война в 1864 году. На Поляне был подписан акт о покорении и присоединении Кавказа к Русской империи. То, что сейчас там хотят провести Олимпиаду, мы не можем поддержать этот вопрос. На Красной Поляне, в общем, в период строительства бульдозерами сгребли кости наших предков. Очень много кладбищ, очень много останков черкесских сел. После последнего сражения последних черкесов на этой, в общем, поляне, она была обогрена кровью защитников Черкесии, и с тех пор это место начали называть Красной Поляной, в общем, поляной из-за крови, которая была там пролита. Там захоронены кости наших предков. Мы не поддерживаем эту Олимпиаду. Мы бы вообще не хотели бы никакое отношение иметь к этому мероприятию. Thanks for watching the video. You can of course look at the next episode, or you can look at the other recommended series, and don't forget to subscribe to our channel.